Всем привет! Сегодня 13 апреля. Вчера я проехал вторую соточку в этом сезоне. Сегодня чувствую себя отлично. И, пожалуй, сегодня можно открыть сезон вело-ПВД. Погодка сегодня не очень хорошая. На улице 10 градусов. Но мне сейчас надо будет побольше работать. Поэтому надо запасаться контентом. У меня все тот же Schultz Lone Ranger, но теперь уже на раме М. Раньше я на Эльке катался, но комрад задарил мне Эмочку. И теперь стало немного покомфортней. При моем росте 1,76 м, 1,78 м. Время сейчас 2 часа дня. Немножечко даже гремит гром. Далеко я сегодня не поеду. Доеду до озера. Но это максимум километров 10 от той локации, на которой я сейчас нахожусь. В связи с погодой взял с собой спальный мешок, чтобы не замерзнуть. Тут у меня еще гамачок, горелочка, кастрюлечка маленькая. Но если будет дождь, еще взял пончо. Здесь всякая барахлишка, вода, 3 баночки пивосика с орешками. В общем, сейчас поеду почилю и побуду на свежем воздухе. Стандартно выбираюсь из леса, и немножечко накрапывает дождик. Хотя по прогнозу погоды дождя не обещали. Ну, тучки гуляли. Надеюсь, пронесет и не обломает мои планы. Так, через железную дорогу сейчас пробираться. Немножечко дождь усиливается. Ладно. Не сахарный, не растаю. Стандартный маршрут через мост. По трассе я уже накатался. А здесь в этом году, после того как растаял снег, я еще не был. Вот и все, мост закончился. Немножечко деревья заваленные попилили. Еще бы вывез бы кто-нибудь это. Хотя бы люди на дрова. Баньку топить там, не знаю что. Еще ветер поднимается. Примерно такой же, как вчера. Ну, вчера-то я на пустой алюмишке был. Сегодня сталюга немного груженая. Я думаю, что около озера будет холодновато, поэтому к озеру я, наверное, не поеду. А там будет видно. Посмотрим, короче. Шикарная дорога, то, что надо для Шульца. Походу, недавно только прошел грейдер, потому что дождя не было на неделю точно. А тут что-то все какое-то мокрое. Вот теперь асфальтик. По асфальтику ехать довольно-таки нормально, а по лесу там чуть-чуть. Но еще надо будет место найти. Асфальт уже совсем мокренький. Я немножко тоже. Блин, неприятно, конечно, неприятно. Не надо нам дождик тут. И сейчас по пути, кстати, съезжу, разведу один пруд. На карте не отображается, но люди про него говорят. Можно будет когда-нибудь попробовать приехать ловить рыбки. Сейчас через это вот пробираться не хочу, потому что буду проваливаться. Снег только недавно сошел, почва еще такая сырая, мягкая. Наверное, он где-то вон там дальше. Все, я туда не поеду, возвращаюсь обратно. И с такими погодными условиями
Надо какая-нибудь газета. Ну, по пути сейчас будет Магнит, красно-белая. Попробую там взять брошюрок. Они мне помогут развести костер. Потому что дрова сейчас будут сырые. Вот набрал целую скибу. Как раз дождик закончился. Отлично, так надо их убрать. Вон тучки, но дождик закончился. Так, проехал я 13,5 километров почти за 40 минут. Ну и вот тут свернул дальше в лес. Грязновато тут, конечно, но интересно. Немножечко даже болотиночка. Кто-то в этом году уже на машинах ездил. Скорее всего, рыбаки. А может, кто-нибудь приезжал за дровами. А вот и озеро. Но я буду уходить влево. Ну и где-нибудь вот здесь можно и припарковаться. Камень такой большой. Озеро. Кострище есть. А вот тут на деревьях растяну гамак. Отличное место. Людей нет. Вон там дальше дача. Слышно, как гавкают собаки. Тишина, спокойствие, озеро. Кайф. Как-то раз я вез в своем фидбэге 2 баночки пива. Это увидел автор велосумок Суперрюкзаки Валерий. И тогда он меня спросил, влезет ли сюда 3 банки. На что я ему ответил, наступит лето, и мы это все протестируем. К сожалению, сейчас не лето, и фидбэк забит не только пивом. Ну и давайте посмотрим, что у меня здесь лежит и что сюда вместилось. Так как человек я курящий, здесь у меня 3 пачки сигарет. Да, я запасливый, чтобы сегодня больше не заезжать в магазин. 2 пачки орешков. И вот так вот расположено пиво. То есть вот 3 банки. Я думаю, что сюда можно еще 3 засунуть вторым рядом. И потом притянуть уже шнурочком. Ну и пользуясь случаем, за первую вылазку. Видимо, кто-то знал, что я сюда приеду. Вот оставил немножечко веточек сложенных. Можно из них будет запалить и кострик. Опять начался дождик немножко. Но за пару часов я думаю, что я не промокну. Но на всякий случай я с собой также взял складную пилу и тесачело, чтобы что-нибудь порубить. Веточки у меня там есть, но можно что-нибудь и покрупнее попилить. Пару бревнышек, чтоб тлели. Вот сосенки валяются, еще сосенки. Надо поискать березку. Возьму вот этот сучок вот такой толщины. Думаю, хватит. И немножечко физической силы.
принципе, пока можно распалить мелочевку, а потом допилить остальное. Блин, ветерок поддувает. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Ну и пускай костер разгорается, можно повесить лежаночку. Это, конечно, не весь функционал данного девайса, но пока что оно как качели. Надо протестировать. Я его вот, блин, сколько я с ним раз выезжал? 2, наверное. И ни разу я его не мог повесить по-человечески. Сейчас вроде более-менее. И нихуя. И да, я прекрасно знаю, что гамак навешивается намного выше. Но опять повторюсь, сейчас он как качели. Точнее, даже как лавочка. Ну и потом запрыгивать в него в 1,5 метрах от земли. Ну, нет, неохота. Это рисовый гамак. Покупал я его дешево. И не уверен я в нем. А падать на землю не хочу. Пока вешал, кастрик потух. Надо идти опять его разводить. Но вообще назвать это полноценным гамаком язык не поворачивается. Скорее это его подобие. Кусочек тряпочки с москитной сеткой. Но тем не менее мой вес почти что 80 килограмм выдерживает. Костер более-менее горит. Шашлыки я тут жарить не собираюсь, потому что у меня сосиски. И, впрочем, это сгодится. И первая партия сосисок готова. Он заново распалил кастрик. Сейчас буду заряжать еще партию. Надо было еще хлебушка взять. Ну, что-то я не подумал. Да, и так нормально. Я все съел. Вот это теперь можно сжечь. Мусор разбрасывать нельзя. А с собой это вести не хочу. Это может сгореть. А вот потом пустые банки, конечно же, увезу. Ну и теперь можно поваляться в гамачке. Пивосик. Балдежно. Даже можно немножко подремать. Кстати, спину снизу поддувает. Сейчас я эту баночку допью и залезу в спальничек. Все, я залез в спальничек. Последняя баночка пива и орешки. За всех велопоходников. Так вот оно выглядит со стороны. Неудобно руку вытягивать. Вот у меня тут упирается она в молнию, потому что все в натяг. Вот так вот все вокруг меня. Красиво, здорово. И я тут чилю в гамачке. Появился у меня тут некий план
Решил я эту висящую тряпочку все же испытать. Время сейчас 16:35. На 1,5 часика заведу будильник, то есть на 18:10. И попробую все же здесь поспать. И о результатах доложу через 1,5 часика. Спокойного вечера. Не знаю, сколько прошло времени. Не думаю, что больше 15-20 минут с того, как я завел будильник. Не знаю, где мой телефон. Возможно, здесь где-то под жопой. В общем, спину продувает, несмотря на то, что я нахожусь в спальном мешке, в котором я ночевал и в 3 градуса. Но тогда я был в термобелье. А сейчас на мне легкое худи, обычные там штанишки и все. В общем, спину продувает, но плюс в том, то, что ноги находятся сверху, то есть кровь приливает сюда. И после долгой каточки, скорее всего, что это будет плюсом. Еще 10 минуток можно повисеть, да можно собираться. Поеду я уже домой, дует ветер, ну, не особо приятно тут торчать. В принципе, испытал все, свежим воздухом подышал, покушал с костра, попил пиво. Больше, наверное, ничего не надо в такую погоду. Не знаю, как в ваших краях, но в моих краях обычно за застольем сперва люди пьют водку, едят всякие салаты, мясо, а в конце кто-то выносит сладкий торт, и все пьют чай. Водку я не пью, точнее исключительно только по праздникам, в основном на Новый год. Вот сейчас пивка попил, замерз, да. Короче, заварю-ка я себе чаю. Мощный чефирок получится. У меня еще царская такая круженция по размерчику. Сюда прямо много чаю вошло. О, сейчас хоть прогреемся. Я уже собрался. Весь мусор за собой собрал. Ничего не осталось. То есть, вот, газеты остались. 3 пустых банки из-под пива. Ну а пачку от сосисок и орешков я сжег в костре. Видео на этом не заканчивается. Кому было неинтересно, тот уже выключил. А я тем временем продолжаю. Приехал я оттуда. Сейчас еще немного покатаюсь по лесу и попробую по тропинке пробраться в эту сторону. И объехать все это дело вот так по лесу. Да, кстати, беззаботный странник показывал, что уже в Псковской области активные клещи. Надеюсь, что за пару часов я ничего не подцепил. Ну, хотя я их как бы и не боюсь. Стабильно в год я снимаю с себя, ну, от 3 до 6 штук точно. Поэтому не так и страшно. Но, блин, с каждым годом все больше и больше появляется всяких болезней. То есть можно реально встрять. Блин, кстати, я же здесь был несколько лет назад. И помню, что была очень клевая тут беседка, накрытая шифером. Попробую сейчас ее отыскать. Велик позволяет ездить по лесу. Если что, еще колеса приспущу. Вот беседку надо найти. Тачка стоит. Вот сюда тропинка. Блин, по лесу тоже давно не катосил. Это прикольно. Учитывая то, что раньше я ездил только на гревелах. Теперь есть МТБ на жирных колесах. Но
То есть теперь вообще кайф. Молотинка. Да, у меня еще раньше стояла 34-я звезда. Сейчас 38-я вместе с рамой пришла. Фу, по лесу иногда тяжко. Короче, что, беседку я не нашел. Возможно, проскочил мимо, а возможно, ее разобрали и сожгли. Поэтому уже выбираюсь на асфальт. 38 на 42. Подъемчик. Лорен тянет. Ну, по асфальту я не поеду. Вот какая-то тропа по полю. Не знаю, куда меня приведет. В принципе, до темна еще времени много. Можно покатосить и здесь. И вот, прошли моих 2 выходных на велосипеде. И походу я приехал к тому месту, откуда сюда заезжал. Ну не знаю, знаю, что там есть дорога. И вот здесь всякие тропиночки. В колею попал. Поедем уже в сторону города. Ригид сила, амортизация могила. Ветерок дует, но хотя бы не так тяжко, как вчера было на сотке. Ёбаный бежит. Бедолага. Велик надо тебе. Вот и все. От мусора избавился. Короче, окончания у этого видоса не будет. Я только что был в гостях у родителей и GoPro оставил там. Поэтому у меня на сегодня все. Заберу я ее только через несколько дней и тогда начну монтировать это видео. Но вы его, конечно же, уже посмотрели. Кто досмотрел видео до конца, тот молодец. Всем спасибо за просмотр. Пока.